Листик клевера вяжем цепочку, сначала делаем петельку и вяжем цепочку из 8 воздушных петель. 1 2 3 4 5 6 7 8. Делаем одну петлю подъема и вяжем столбики без накида в обратную сторону. 2 3 4 5 6 7 и последнюю петлю 8. Далее набираем 6 воздушных петель. 1 2 3 4 5 6 и замыкаем их в кольцо соединительной петлей. Далее вяжем 4 воздушные петли. 1 2 3 4. Делаем 2 накида и в наше кольцо мы будем ввязывать столбик с 2 накидами. 1. Далее делаем воздушную петлю и также столбик с 2 накидами кольцо. Далее снова вяжем 4 воздушные петли. 1 2 3 4. Вводим крючок в наше кольцо и провязываем соединительную петлю. Наш первый лепесток готов. Далее снова вяжем 4 воздушные петли. 1 2 3 4. Делаем 2 накида и в кольцо вяжем столбик с 2 накидами. 1 2 3. Далее воздушная петля 1, снова 2 накида и снова столбик с 2 накидами в наше кольцо. Снова делаем 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. И в наше кольцо соединительный столбик. Далее снова набираем 4 воздушные петли. 2 накида. Вывязываем столбик с 2 накидами. Воздушная петля, снова 2 накида и в наше кольцо столбик с 2 накидами. Много не получилось. Повторим. Так, теперь вяжем 4 воздушные петли. Вяжем соединительный столбик в наше кольцо. Далее соединяем также соединительным столбиком с нашим стебелечком и
закрепляем. У нас с вами получился вот такой вот красивый листик. При желании можно сделать 4 лепесточка.